Всем привет! И как всегда было балакалось о том, что надо будет клеить багет на стартовую для пластика. Если все хорошо помнят, то вот данный потолок, который был без плинтуса потолочного. И тут-то выходит, как хозяин передумал и захватил все-таки плинтус на потолок. Ну, тут уже пластиковые клеить уже было все. Пришлось клеить вот такой нам пенопластовый багет. Ну, довольно так неплохо. Ну, швы некоторые шпаклевочкой там подделаны. Тут шоу не закрасится. Тут вот вот-вот вот у нас вот тоже и вот и как все кажут, как сделать этот вот угол. Я вот дуже багато был видео на ютубе, как его сделать. Вот э, внешний угол. Я уже правда сделал данный внешний угол давин сейчас секундочку так это не он а делать делаем вот такого вот багета вот таким вот у нас он багет вот такой у нас багет а вот мой блок и теперь смотрите, при прилаживании его угол, вот обрезанный вот. Так вот. По меткам там карандаша. И когда мы ложим, выходит фактически идеальный внешний угол. Как я его сделал? Сделал я его вот так вот. Братья, обычный потолочный пиндус. Буду, от, Приміру лежати. Вот у нас угол. От ми його ложимо. І зверху вот, метка є А, вот, метка карандаша. Це якась чітко вона от проходить по його якась, межі. Потім ми ложимо этот, вот, плинтус. І на цьому вот, плинтусі ставимо цю метку карандаша. Вот, Бачите? І тут от чітко метку на углу. Потім по углу зв'язаємо. И с этой стороны так само аналогично. И у нас все стоит четко встык. И тут а, закадать такой вопрос. А, и в конце мы получаем, ну, я вот тут вот трошечки под, подчесал в сторону, чтобы все было четче, четче и плотнее. И в итоге вот у нас получается такие вот углы. Даже шпаклевать даже толку не надо. Вообще. Итак, теперь, на что его садить? На шпаклевку или на жидкие гвозди? Я вам скажу сразу. Садю на тейпе. Тут а вот у меня используются жидкие гвозди. Вот. Они как бы нормальные потом я купил жидкий гвозди не скажу чьей маркой Ну короче жидкие гвозди и они поганые на пульса и мне пришлось делать вот так вот разводить шпаклевку и садить его это дело на шпаклевку походу что вот это вот все посажено на жидкие гвозди а вот это и вот это наполовину посажено на э, шпаклевку. Что-то, что то оно будет держать. А, и, короче, хозяйка пришла была в гости, <связанное> до до ну, дома и говорит, чего осталось, что там вот типа, а что ты типа а там вот шпаклевкой? Что ты типа не сделаешь, типа, идеальный срез там и там? Скажу сразу, я пользуюсь методом карандаша на потолке уже очень давно и мне вполне хватает. И я ей кажу, что не заш поклюется, а сверху будет все равно краситься, и какая разница тоже. Она в итоге каже, ну вот, вот угол, к примеру, внешний хоть шпаклеванный. А вот тут вот будет не шпаклеванный. И кому? Яка разница, если все равно будет краситься? Правильно? Ну, что я вам хочу сказать. Вот уже одна комната имеет такой вот внешний вид. Тут женщины приходили, клеили обои. Обои разделены на два этих. А, еще одна. Выключатель, видите, где она находится? Вот ты заходишь в комнату, клад по привычке, если ты его шукаешь вот а тут а вот. А именно тут а вот. Ну ничего, нормально. вот. Розеточку туша вот, его делаю. Все шикарно. Ну, а так все нормально. Все шикарно. А вот вот, вот, вот подготовительные работы. А еще один супер метод по посадки багета на установка на гвоздике. Вот такой вот был багет. Вон там. И я он оказался на гвоздике посаженный, на что я был очень приятно удивлен. На то, что это многоразовый багет. Ну ничего. Все будет хорошо. Сделаем и тут ремонт. Будет сошкан. Ну. Спасибо всем за внимание. Будут вопросы задавайте. Комментарии тоже ждем. Либо лайк, либо дизлайк. Подписывайтесь на канал. Будем выпускать по видео, два видео в неделю. Будут дальше видео с электрическим связанием. Как там собрать схемы. Собрать и найти какую причину поломки. Ну а так. Будет все хорошо. Ремонт закончим. Будет все шикарно. А, вот еще. Сделали мы потолок в ванной комнате. Я, конечно, видео не... не отснял. По причине того, что мне было неудобно. Я был сам. Без напарника. Стена будет обшиваться гипсокартоном. Ну, вся комната будет гипсокартоном вышиваться, сверху будет ложиться кафель. А там пихи, узнав хозяевы, 7 пятниц на неделю. Такие вот дела, короче, ребята. Ну, шо, всем спасибо за внимание. Благодарю. Подписываемся на канал, ставим лайки. Спасибо всем. До свидания.